Протесты в Башкортостане, где лед побеждает светошумовые гранаты. Процессы финансирования Украины разблокируются, а Орбан испугался лишения голоса в ЕС. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире «Нехта». Самые важные и интересные новости. Мобилизация в Польше. Меняются правила, и при чем тут НАТО? Нам нужно, чтобы государственные и частные структуры изменили свое мышление. В Башкортостане протестующие пытаются добиться увольнения главы республики и освобождения активиста. Руководитель республики Хабиров не справляется со своими должностными обязанностями. Теперь и Польша просит помощи у партнеров для защиты своего воздушного пространства. Напомню, что мы находимся в процессе создания трехслойной системы противовоздушной и противоракетной обороны в нашей стране, но эта система находится в стадии строительства. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте про лайки, не забывайте про комментарии. Это очень важно. Не только потому, что мы хотим знать, что вы думаете, но и для того, чтобы показать Ютубу, что это видео можно показывать всем. Поехали. Очередной обстрел украинских мирных городов. Российские снаряды прилетали по центру Харькова. Там пострадали 17 человек и 1 погиб. Прилетело в трехэтажный дом. В Одессе 3 раненых. Одна из многоэтажек даже не подлежит восстановлению. Из нее эвакуировали всех жителей. Воздушные силы вооруженных сил Украины рапортуют об уничтожении 19 шахедов из 20 запущенных. Протесты в Башкортостане. Несколько тысяч человек вышли на улицы в поддержку активиста Фаиля Алсынова, которого приговорили к 4 годам колонии общего режима по обвинению в экстремизме. Он выступал против золотодобычи, которая разрушает природу Башкортостана. Еще протестующие требуют отставки главы республики. Владимир Владимирович, мы, многонациональный народ Республики Башкортостан, просим, чтобы вы взяли ситуацию в свои руки, так как руководитель республики Хабиров не справляется со своими должностными обязанностями. Это говорим мы, многонациональный народ Республики Башкортостан. Здесь сейчас перед зданием суда собралось около 15 тысяч народа Республики Башкортостан, субъекта Российской Федерации. Мы не экстремисты, мы не нацисты, мы народ, который хотим соблюдения конституционных прав, мы хотим соблюдения закона. В Баймак, где проходит суд над активистом, выдвинулись резервные части Росгвардии для помощи в разгоне протестующих. ОМОН и СОБР уже применяли светошумовые гранаты. В ответ на это люди закидывали их снегом и льдом и заставили полицейских отступить. На фоне этого суд перенес рассмотрение дела активиста Фаиля Алсынова. В Ростовской области пожар на Шахтинском полиэфирном заводе. Очевидцы слышали взрыв, и после этого повалил густой черный дым, который видно со всех районов, наверное, области. Площадь пожара около 200 квадратных метров. Есть информация о 9 пострадавших. Об этом пишет губернатор области в своем телеграм. В предыдущем посте в своем канале он писал, что информация об атаке беспилотников не подтвердилась и ПВО не работало в момент возгорания. Сейчас правоохранители трудятся над основной версией, что же все-таки случилось. Тут нужно заметить, что завод был запущен только в 2023 году, и он единственный в России, который выпускает полиэфирное штапельное волокно. Франция передаст Украине дальнобойные ракеты. Ракеты «Скальп», которые могут запускаться с истребителей, в принципе являются аналогом ракеты «Шторм Шэдоу», давно знакомой оккупантам. Кроме того, большой пакет боеприпасов передаст Париж. Об этом говорит президент страны Эммануэль Макрон. Помощь подойдет и с другой стороны. Немецкие медиа пишут о том, что после разговора с Джо Байденом Олаф Шольц, немецкий канцлер, объявил о продолжении финансовой помощи. Германия предоставляет более 7 миллиардов евро в виде военных товаров в 2024 году. К тому же и Виктор Орбан, венгерский премьер, сигнализирует о том, что может снять вето с финансовой помощи Украине. Об этом пишет
Издание «Политика», ссылаясь на источники среди дипломатов и чиновников Евросоюза, авторы пишут, что Орбан готов идти на компромиссы даже при невыполнении своих условий. Если мы хотим помочь Украине, а я считаю, что это необходимо сделать, то мы должны сделать это так, чтобы не навредить бюджету ЕС. Но отдавать 50 миллиардов евро из бюджета ЕС на 4 года вперед – это нарушение суверенитета ЕС и национальных интересов. Мы даже не знаем, что будет через четверть года, не говоря уже о 4 годах. А это такая огромная сумма, что она разрывает рамки бюджета. И в итоге может случиться так, что финансовые ресурсы, причитающиеся отдельным странам, окажутся в Украине. Венгрия готова, если мы рассчитываем, какая страна берет на себя бремя помощи Украине на основе валового национального дохода, то мы обеспечим причитающуюся Венгрии сумму из своего бюджета с помощью парламента. Но мы не хотим брать совместный кредит с кем-либо, и мы не хотим решать эту проблему в рамках бюджета ЕС. Если Брюссель примет его, то Украине будет оказана помощь вне бюджета. Если нет, то, к сожалению, у меня не будет другого выбора, кроме как остановить этот процесс. В Евросоюзе уверены, что смогут заключить соглашение в течение нескольких недель. Саммит лидеров ЕС состоится 1 февраля, там должно быть принято решение. Но теперь помощи просит не только Украина, но и Польша. Президент Дуда на встрече в Давосе как раз об этом и говорит. Я начал свой визит в Давос со встречи с генеральным секретарем НАТО Йенсом Столтенбергом. Это была моя первая встреча. Мы говорили о самых важных темах, таких как опасность, которую российская агрессия в Украине создает для безопасности Польши, через события, которые мы недавно пережили, когда российская ракета вошла в наше воздушное пространство. К счастью, в Польше не было никаких повреждений, связанных с этим. Я сказал генеральному секретарю, что это показывает явную необходимость укрепления безопасности Польши, наличия систем, охраняющих наше небо, наше воздушное пространство. Напомню, что мы находимся в процессе создания трехслойной системы противовоздушной и противоракетной обороны в нашей стране, но эта система находится в стадии строительства. Сегодня нам нужна поддержка, и это то, что мы обсудили. За неявку в военкомат через 6 часов после призыва можно получить от 3 до 5 лет лишения свободы. Это в Польше, не в России или в Украине. В законе уточняется, что призывник должен явиться в пункт сбора немедленно, то есть в течение 6 часов. Да, он может предупредить о том, что не может прибыть в указанное в карте место или время, потому что не всем нужно явиться именно в 6-часовой срок. Все это пишут в разработанной в 2023 году карте призывника. После заявлений министров обороны ряда европейских стран о подготовке к войне такие действия не выглядят поспешными. К тому же многие сходятся на мысли, что НАТО нуждается в трансформации и реформировании. К примеру, такое заявление сделал глава военного комитета Альянса. Чтобы укрепить нашу коллективную оборону и в то же время поддержать Украину в ее экзистенциальной борьбе, нам нужен подход всего общества. Нам нужно, чтобы государственные и частные структуры изменили свое мышление, перейдя от эпохи, когда все было спланировано, все можно было предвидеть, контролировать и сосредоточиться на эффективности, к эпохе, когда все может произойти в любой момент. Эпоха, в которой мы должны ждать неожиданностей. Эпоха, в которой мы должны сосредоточиться на эффективности, чтобы быть полностью эффективными. Кроме того, в будущем нам нужна боевая трансформация НАТО. Заявление прозвучало на двухдневной встрече начальников штабов вооруженных сил НАТО в Брюсселе и в преддверии масштабных учений Альянса. Еврокомиссия начинает скрининг украинского законодательства. Об этом заявила глава Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен. Это означает, что начинается поиск соответствия украинского законодательства европейскому. И это очередной и большой шаг в сторону вступления Украины в блок. Сердца миллионов украинцев наполнилось радостью и надеждой, когда мы объявили об открытии переговоров о вступлении. Народ Украины тяжело боролся, чтобы достичь этого не только на поле боя, но также из-за работы демократических институтов. В одном из подвалов бельгийского Антверпена нашли украденные картины Марка Шагала и Пабло Пикассо. Картины «Человек за молитвой» Шагала и «Голова» Пикассо были украдены у коллекционера в Тель-Авиве в 2010 году. Их стоимость составляет около $900 тысяч.
спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Жду ваших комментариев, лайков и репостов. Это важно, напоминаю вам еще раз. Не просто потому, что мы хотим знать, что вы думаете о том, что мы говорим, но еще и для Ютуба, который понимает, что это видео можно показать всем. На этом все. До встречи. Хороших вам новостей.